Артюр Рембо. Офелия. Перевод Олега Кустова. На волнах, где в тиши звезды сон коротали, там Офелия вся, как лилейный цветок, проплывает бела, лежа в длинной вуали, крикоту далеко оглашает лесок. Больше тысячи лет все плывет, воспевая белым призраком рек в черноту и тоску. Больше тысячи лет все грусти, напевая вечерком шепотком свой романс ветерку. Тот целует ей грудь, и по краю вуали набегает с воды чуть заметный озноб. За плечами ее ивы с трепетом стали, и склонился тростник на мечтательный лоб. Из кувшинок едва стоит вырваться вздоху, удается и ей отойти ото сна. На ольхе бьют в гнезде крылья с переполоху. Песнь таинственная с золотых звезд слышна. О, Офелия, ты, красоты снежной бледность, ты погибла, дитя, на стремнине речной. Это ветры суля гор норвежских победность рассказали тебе о свободе хмельной. Это с духом твоим, дуновеньем обвитым, волос кручен тугой и тревожен распев. Это с сердцем твоим для природы открыты песня вздохов ночных и стенанья деревьев. Это голос морей сумасшедших, хрипящих, проломил грудь дитя слишком нежный предел, и в апрельскую рань в сонме всадников пящих это бедный немой у коленей присел. О, бедняжка, в мечтах небо, воля, влюбленность, ты растаяла в них, снег, где пламя искрит, речь твою удушив, пресекла отстраненность, и кошмаром в глазах бесконечность сквозит. А поэт говорит, что в лучах звездной дали ты приходишь собрать к лепестку лепесток, что Офелия там, лежа в длинной вуали, проплывает бела, как лилейный цветок. 15 мая 1870 года.